моя лирическая героиня разлучилась со своим любимым человеком. Он оказался очень далеко от нее, и она стала его ждать и писать ему письма. Голос неба грозою простужен, полосит в окна серость дождя. На плите остывающий ужин дожидается только тебя. Они идут, становясь все длиннее, духоту оставляя в ночи. Возвращайся ко мне поскорее, я под ковриком спрячу ключи. Ветер рвет помертвевшие листья, так идет жизнь своим чередом. Я уборку закончила, чисто, ждет уютом наполненный дом. Посидели тяжелые тучи, белой грустью покрылись дворы. Помнишь, были всегда неразлучны, где конец нашей новой поры, позабыть бы проклятую стужу, растворяясь в объятиях твоих. На плите остывающий ужин приготовлен опять на двоих.